Наш фонд является, выполняет работы по согласно европейского проекта. Финансирование производится Европейской комиссией. На весь проект выделено полтора миллиона евро. Согласно этого проекта у нас будет запущено, сдано в эксплуатацию 15 объектов, на которых мы сможем поселить в общей сложности 2040 человек. Этот объект когда-то и сейчас является собственностью Департамента здравоохранения. Здесь был кожно-венерологический диспансер, но это здание уже не несколько лет стояла, скажем так, не работала. Фактически здание внутри сделано вот и до новое. На скольких людей на розраховано? Здесь у нас наличие 12 комнат, рассчитано, технической документации, на 54 человека. В Днепропетровской области порядка 50 тысяч человек еще сейчас нуждаются в жилье. В первую очередь мы будем селить наиболее социально незащищенные. Это инвалиды, это пенсионеры, это женщины с детьми. И кто будет здесь, нам бы хотелось, чтобы здесь, как отдельно стоящее здание, спокойное, тихое, хотелось, чтобы здесь находились пенсионеры. 54 человека – это немного может быть, им было бы действительно как-то проще находить с друг с другом общий язык. требования Евросоюза, что мы предоставляем жилье, люди не платят никакой арендной платы, но они будут обязаны покрывать коммунальные услуги, те, которые здесь будут. Коммунальные услуги будут просчитаны, почему? Потому что здесь отдельное отопление, естественно, тут не будет такого дорогого, как в городе. Будут стоять счетчики на воду, счетчики на электроэнергии, и согласно этим счетчикам, ну, каждый месяц будет пересчитываться и вводиться какой-то тариф. Назвать какую-то цифру я не берусь. Почему? Потому что когда мы ну, проработаем месяц, будет более-менее понятно. Было принято решение для того, чтобы не зависеть от такого-то отопления, тем более с газом ситуация может быть нестабильная. Здесь поставили совершенно новый твердотопленный котел на пилета. То есть и очень хорошая производительность и очень хорошая экономичность этого котла. Мы предлагали Европейской комиссии порядка 100 объектов по области. Было отобрано 15 и фактически а то отбирали это объекты представителей Евросоюза. Вот им понравились объекты. Но вам скажу, что этот объект им понравился, как отдельно стоящий, компактное здание. Здесь ходит маршрутка по улице. Остановка находится буквально за воротами. Здесь рядом 100 метров есть магазин, 200 метров есть еще магазин. Ну и фактически до жилмассива Победа 6. Ну тут, если не спеша, 15-20 минут ходьбы, где очень много всего. Я думаю, что балансодержатель этого объекта не будет совершенно возражать, если здесь Разобьются какие-то клумбочки Вот у нас даже природа есть, белочки здесь бегают То есть это говорит о том, что здесь действительно есть, здесь развернуться Можно сделать какие-то палисаднички, можно посадить какие-то цветочки Хотелось бы, чтобы те граждане, которые будут здесь жить Действительно сами активно включились в этот процесс